Главный посыл видео: намсоки все еще не в топ-10. Пожалуйста, голосуйте. Осталось всего 3 дня. Всем привет! Мое первое видео на эту тему было очень кратким. Моей целью было поделиться на нестандартных платформах вроде ТикТока тем, что мне известно из Твиттера. С тех пор появились некоторые апдейты, которыми я хочу поделиться. Это во-первых. Во-вторых, я хочу подробно описать со всеми источниками, каковы правила получения бонсана, десана, какие предварительные результаты известны, на что ориентируется Ино Армия. Итак, в этом году номинировано 5 мемберов. Целью первого раунда голосования было, чтобы все 5 попали во второй тур. Как вы видите на экране, в первом туре лидирует Инхайпен, на втором месте Чонгук. Нам всегда нужно помнить, что в голосовании участвуют не только армии, но и СО-фанаты, что за Инхайпен голосуют фан-базы совершенно разных групп, просто чтобы BTS не взяли первое место. Какие есть виды наград, зависящих от голосований? Есть главная награда Десан, которую получит один исполнитель, и есть Бонсан. Эту награду получат 10 исполнителей из мужской категории и 10 исполнителей из женской категории. Из основного описания наград в инструкции создается впечатление, что голоса на Бонсан считаются так. 90% составляют голоса из приложения Mnet в голосовании Fans Choice Second Vote. Первое голосование в приложении. Плюс 10% это голоса из Твиттера. А Десан, в свою очередь, 90% составляют голоса в голосовании Visa Fans Choice of the Year, второе голосование в приложении. Плюс также 10% голосов из Твиттера. И это звучит логично. Все мы очень надеемся, что так и есть. Однако, если вы хотите знать все полностью, есть некоторая загвоздка. Организаторы МАМА добавили в инструкцию некоторые приписки. Вот запись с экрана, где написано, что голоса Visa будут окончательно посчитаны после добавления голосам Visa голосов из Fans Choice Second Vote и также живого голосования, которое произойдет в последний день. Они написали это двумя разными способами в двух разных местах в инструкции. И это означало бы, что результаты Бонсана влияют на получение Десана. Естественно, все это вызвало просто бурю в фандоме. Ведь значит ли это, что тогда Десан считается по такой безумной формуле? Ну и несколько армий написали в поддержку мама. И вот какой они получили ответ. Всем ответили по одному и тому же шаблону, не ответив на вопрос напрямую, упустив кучу деталей, таких как, например, проценты. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Ну и какой вывод? Как нам голосовать? Ну, для начала давайте сфокусируемся на том, чтобы Бонсан взяли все 5 мемберов. Вот, к примеру, заявление крупнейшей базы по фан-голосованиям. Так как Чимин, Тэхён и Чунгук стабильно находятся на втором, третьем и пятом местах, они гарантированно получат Бонсан. И предлагается бросить все силы в первом голосовании на Хосока и Намджуна. Кроме того, предлагается следующий график голосования, который вы видите на экране. Зачем понадобился график? До выпуска этого заявления большинство OT7 армии все так же голосовали за Намджуна и Хосока, но они никак не поднимались в рейтинге. Поэтому из предположения, что итоговый процент считается каким-то неизвестным нам, более хитрым способом, было предложено попробовать голосовать ежедневно за какого-то одного мембера. Лично я придерживаюсь сейчас этого графика, но, к сожалению, ребята все так же не поднимаются в рейтинге, поэтому я считаю, что главная задача сейчас привлечь больше голосующих, поэтому и делаю это видео. Конкретно эта миллионная фан-база предлагает полностью сосредоточиться на Бонсане и вообще никак не комментирует Десан. Они просят по возможности занимать устройство у семьи, друзей, и помочь в голосовании Намджуну и Хосоку, а также привлечь голосующих в других соцсетях. В заключение они пишут, что сами BTS ценят каждого мембера, так же, как и армию, и добавляют мягкую ремарку. Если у вас другой подход, пожалуйста, голосуйте так, как вы считаете нужным. Другие армии подхватили идеи крупных фан-баз и сделали такую красивую инфографику. Итог: давайте постараемся, чтобы намсоки смогли получить Бонсан. Внимательные зрители могли заметить в инфографике, что в ней есть призыв голосовать во втором голосовании за Чимина. Это то, о чем я говорила и в своем предыдущем видео. Но давайте посмотрим на то, что мы вообще имеем. В случае голосования Visa результаты в реальном времени недоступны, поэтому сделать выводы о том, кто лидирует, мы можем лишь косвенно. Какую мы можем для этого во внимание взять информацию? Во-первых, в первом раунде лидировал Чонгук. Какие проблемы у подхода экстраполировать этот результат на нынешнее голосование на Десан? Ну, в целом, это действительно все еще может быть Чонгук. Однако стоит учитывать, что первый раунд был довольно давно. И если мы предполагаем, что часть людей постоянно голосует одинаково в обоих голосованиях, и если таких людей много, то это должны отражать результаты нынешнего голосования
Fans Choice Second Vote. Здесь стабильно все эти дни лидирует Чимин. Однако мы не знаем, насколько отстает Тэхён, поэтому давайте также посмотрим на оценки голосов из Твиттера. Есть вот такая оценка, но мы не знаем, что именно они учитывали. Учитывали ли они репосты и были ли отфильтрованы дублирующие голоса. Но очень любопытно, что в этой оценке присутствуют абсолютные числа. И у лидирующих мемберов в районе 100 тысяч голосов. Так как от них учитывается 10% при подсчете, выходит, что в Вимингуке все трое получат где-то плюс 10 тысяч голосов по результатам Твиттера. Насколько большой вклад вносит это количество в общее число голосов? Вообще-то мы знаем, сколько всего голосов отдано в голосовании визы из приложения, и можем предположить, что суммарно будет около 10 миллионов. Из относительных результатов первого тура и также нынешних голосов в Твиттере мы можем предположить, что победитель получит где-то от 6 до 10% голосов. Значит, вклад голосов из приложения, а это 90%, будет от 500 до 900 тысяч. Это вообще другой порядок. То есть, исходя из того, что мы видим сейчас, голоса в Твиттере вносят очень маленький вклад. И ориентироваться в первую очередь как будто имеет смысл на результаты первого голосования в приложении Mnet. Это я сейчас объяснила, почему я поддерживаю решение крупной фан-базы, о которой я говорила в предыдущем видео, голосовать за Чимина, чтобы хоть какой-то мембер смог победить. Естественно, мои оценки очень грубые. Я не учитывала то, какая была динамика изменения голосов в течение всего времени голосования. Я не учитывала то, что сейчас все резко могут создать 100 тысяч аккаунтов в Твиттере и начать резко с них голосовать. Или что в последние дни количество голосующих в приложении Mnet резко повысится. Также, как мне указывали в комментариях к моему предыдущему видео, вполне вероятно, что какие-то фандомы нарочно голосуют за Чимина, чтобы создать впечатление у армии, что он лидирует. А затем в категории Наде-сан голосуют за своих любимчиков. Эта стратегия, если честно, была бы прям гениальной, и авторы такой стратегии лично меня вызывали бы только уважение. Но, честно, я не верю в это. В любом случае, за кого голосовать во втором голосовании, которое больше всего влияет на Десан, это ваш личный выбор. Я думаю, также высока вероятность, что Тэхён дышит Чимину в спину в голосовании Second Vote. И у него есть шансы взять Десан. Меня больше волнует Энхайпен в числе лидеров. Нет ли такого, что они лидируют в Десане? Поэтому лично я поддерживаю наиболее распространенную стратегию из Твиттера голосовать за Чимина, потому что, по крайней мере, ей следует определенное количество людей, и если таких людей достаточно много, то они вносят существенный вклад. Как внести больший вклад в голосование? Во-первых, помните, что с одного аккаунта в Твиттере вы можете проголосовать только один раз в сутки по корейскому времени. Это либо ваш собственный пост с хэштегами, либо репост чужого поста. Если вы запостите одного мембера несколько раз, учтут только один из этих голосов. А вот если вы проголосуете вообще за нескольких в течение суток, возможно, не учтут ни одного из них. Поэтому здесь ключ создать как можно больше аккаунтов и голосовать с них по одному разу. Но гораздо больше вклад вносит голос из приложения Mnet. Поэтому голосуйте с как можно большего количества устройств. Привлеките своих друзей, родственников. И есть еще одна смешная вещь. В Твиттере кто-то сказал, что это приложение можно поставить на разные умные устройства, типа телевизора или холодильника. И я попробовала поискать в магазине своего телевизора приложение Mnet, даже двух самсунгов, и не нашла. Однако есть люди, которые подтвердили, что на макбуке можно найти в приложениях Mnet и проголосовать, поэтому учтите тоже. Можно призывать людей голосовать в разных соцсетях, например, под случайными постами на Weverse или случайными видео про Бантан в ТикТоке. Еще есть такая проблема, почему-то около 2 миллионов голосующих не доходят до голосования виза и голосуют только в первом голосовании. Недавно я столкнулась с тем, что после первого голосования приложение не показало мне ссылку на второе голосование виза. Поэтому также я приведу вам запись экрана, как найти это голосование, если приложение вам само не предложило перейти туда. Если остались вопросы, задавайте.